열려라, 에바다 선교에 대한 말씀입니다. Слово на тему Ефафа «Отверзись». 일단 주님 앞에 나가야 됩니다. Во-первых, конечно, мы должны приходить перед Господом. 도무지 인간 힘으로는 해결할 수 없는 문제, 사건 많을 것입니다. Что же является та проблема, и когда, вернее, приходит такая проблема, когда вы не можете разрешить своими силами, что же сделаете вы? 도무지 말 못할 사정 있는 일들이 어찌 없겠습니까? Разве нет таких дел или проблем, с которыми вы поделиться не можете? 스로보니게 여인, 또 오늘 본문의 농인, 해결할 수 없는 문제, 사건이었습니다. Женщина-сирофиникианка, и также сегодня говорится о немом. И вот это событие, значит, и проблема, которая произошла в их жизни. 주님께 나갔을 때에 그냥 해결이 아니라 완벽하게 해결되어졌습니다. Но когда они пришли перед Господом, произошло не просто разрешение, произошло совершенное разрешение. 여러분에게 영적으로 또 삶 속에 에바다 열려지는 축복이 임하기를 바랍니다. Желаю, чтобы в вашей жизни произошло такое благословение. Отверзись, Ефафа. 아무래도 이제 농인이기 때문에 복지에 관계된 메시지지요. Так как это глухонемые, это слово касается соцобеспечения. 영적 장애인, 삶의 장애인, 육신의 장애인 많습니다. Но очень много значит, коллег, инвалидов, которые являются духовными инвалидами, которые являются инвалидами жизни и также физически. 완도에서 바다에 극단적 선택을 한 그 가족이 우리가 말하는 완전 영적 삶의 장애였습니다. 그렇죠? Недавно по новостям показывали события о семье, значит, живущей в Андо. И они, конечно, выбрали самое наихудшее. 이제 복음이 얼마만큼 내 삶 속에 각인, 뿌리, 체질, 플러스 사명 따라서 농아인에 대한, 장애인에 대한 보는 눈 달라질 것입니다. Но по-настоящему, что является нашим запечатленным корнем и сущностью? И в зависимости от этого меняется наш взгляд на таких людей. 집안에 가족 가운데 장애인이 있다. 사실은 굉장히 보통 일은 아니거든요. Если в семье или в роду есть человек с такими ограничениями, это, конечно, немалая проблема. 그래서 마음에 우리 주변에 장애인 복지에 대해서 많은 생각과 기도를 하셔야 된다. Но поэтому, конечно, мы должны понимать, что такие люди всегда окружают нас. 장애인이 뭐 세계에 12억이 된다. 작은 숫자 아니거든요. Говорят, что миллиард 200 миллионов коллег по всему миру. 그 가운데 농인이 4억 6천이나 돼. Среди них глухонемых, значит, около 400 миллионов. 그런 중에도 그나마 농인은 눈으로 보고 나름대로 소통할 수 있기 때문에 목사님 표현하신 대로 세계복음화를 싣는 중요한 인물들이다. Но, как пастор сказал, все равно их ограничение заключается лишь только в речевом и слуховом, они видят, поэтому они могут стать такими важными работниками реализации мира. 여러분 개인에게 와 있는 문제는 굉장한 하나님의 절대 계획이 있습니다. На самом деле, в тех проблемах, которые происходят с вами, заключается абсолютный план. 우리 다락방 교회에서 제일 큰 교회가 애원교회 아닙니까? Самая большая, одной из больших церквей, церковь Евоны, движение Таракпан. 그 아들 목사님이 이제 농인이죠. И как вы знаете, что
значит, у пастора главного, тоже значит, сын, который тоже является пастором, он глухонемой. 그 문제로 말미암아 깊은 기도와 얼마나 간구하는 기도를 많이 했겠습니까? 지금 굉장히 진짜 쓰임받는 목사님이죠. Конечно, когда такая проблема случилась, пастор, он впал в очень глубокую молитву и взывал Господа, но теперь это стало огромным благословением семьи. 오늘 32, 33절을 보니까 누구의 도움이 없이는 사실은 농인 스스로가 예수께 나아갈 수가 없는 입장이라. 32-33 стих. Говорится, что к нему привели этого косноязычного глухого, потому что он сам не мог прийти к Господу Богу. 따로 데리고 33절 말씀에 И сказано, что его привели, и он его отвел, Иисус. 세상 사람들은 장애인들을 굉장히 사실은 무시를 하죠. В миру, конечно, таких людей игнорируют. 예수님이 이 땅에 오셔가지고 가장 먼저 찾아가신 곳이 버림받은 자들. Но, тем не менее, Иисус на этой земле первым делом посещал вот таких брошенных людей. 무시받은 인생들에게 하나님은 찾아가셔서 에바다의 축복을 주신 것입니다. И именно в таких людях, имеющих такую жизнь, Господь, Он по-настоящему приходил в благословение Фафа. 한마디로 저와 여러분도 장애다 이래 보시면 틀리지 않은 것 같습니다. Но если мы к себе также на себя будем смотреть, что мы тоже в какой-то степени являемся инвалидами, калеками, я думаю, что в этом мы не ошибемся. 영적 장애. Потому что это можно рассмотреть как духовную инвалидность. 그래서 근원적인 응답을 받아야 된다. И поэтому нам необходимо получить источником ключевой ответ. 주님께서 근원적으로 다친 것을 여신 현장이 오늘 내용입니다. Сегодня ведь говорится, что Господь, Он открывает те двери, которые закрыты. 이 말은 한 인생의 운명을 완전 바꿔버린 것이다. Произошло полное изменение жизни, судьбы одного человека. 혹시 여러분 개개인마다 말 못할 사정이 무엇입니까? В вашей жизни, может быть, существуют такие ситуации, о которых вы не можете сказать. 사람을 의지하지 말고 하나님께로부터 노는 근원적인 능력을 체험하는 시간표가 되기를 바랍니다. Я желаю, чтобы вы не говорили об этом людям, но тем не менее испытали силу источника, когда вы можете по-настоящему прийти перед Богом. 33절을 보니까 귀에 손가락을 넣고 혀에 손을 대시며 즉 주님께서 이 농인의 영적 DNA를 완전 바꿔버린 것이다. Что говорится в 33 стихе, он вложил персты свои в уши ему и, плюнув, коснулся языка его. Произошло просто духовное изменение, изменение духовного ДНК в этом человеке. 34절에 열려라 에바다 이 말은 닫힌 영을 완전 열어버린 것이다. И 34 стих говорит, сказал Ефафа, то есть отверзись, открыл по-настоящему его закрытый дух. 근원적인 응답을 받는 여러분 되기를 바랍니다. И я желаю, чтобы вы стали людьми, получающими такой ключевой ответ. 주님이 34절을 보니까 탄식하시며 Но также говорится в этом стихе, что он вздохнул. 즉 오래된 내용이겠죠. И это, конечно, об этом говорилось и раньше. 우리는 그리스도에 대한 체험이 없이는 절대로 우리 개인에게 있는 오래된 영적 문제 해결할 수 없습니다. Если бы не Христос, то вы не смогли бы разрешить вот эти проблемы духовные, которые пришли к нам из древле. 쉽게 말하면은 사단의 12가지 전략에 오랜 세월 동안 걸렸던 것이 우리도 포함되거든요. Ведь 12 проблем, которые пришли от сатаны, которые пришли с древних времен, они, конечно, касаются и нас. 그래서 주님의 탄식은 현장에 12가지 사단에게 묶인 인생을 보시면서 탄식하신 것이다. И поэтому почему вздохнул Иисус? Он смотрел на
вот эти места действия, где обитают люди с такой жизнью. 주님의 말씀 한마디에 근원적인 응답을 받은 농인. Но тем не менее, благодаря одному слову Иисусу, этот глухонемой, который получил вот такой ключевой ответ. 주님이 여러분을 1초 만에라도 응답하실 수 있기 때문에 우리는 계속 언약 안에서 주님을 바라보는 것이다. На самом деле, за секунду Господь Он может все изменить, дать нам ответ. Поэтому я желаю, чтобы мы уповали на Господа Бога. 그의 귀가 열리고 혀가 맺힌 것이 곧 풀려 말이 분명하여졌더라. 35절입니다. 35 стих говорится, что тотчас отверзся у него слух, и разрешились узы его языка, и стал говорить чисто. 오늘의 닫힌 것을 열어버려야만 내 삶에 진짜 감사, 평안, 힘이 되는 것이다. Если откроется то, что было закрыто до этого дня, на самом деле тогда мы сможем выразить Богу это через благодарность. 하나님의 축복을 모르고 육신에 잡혀 있는 것이 진짜 장애인이라 말씀하셨죠. Но если человек не понимает о Божьем благословении, и он духовно как-то чем-то схвачен, то он является духовным калекой. 그래서 영적 눈이 뜨여서야 돼. Необходимо, чтобы открыты были духовные глаза. 장애인이라 할지라도 그리스도를 알고 그리스도를 누린다면 그게 바로 크로스비 여사 아닙니까? Пусть даже человек является инвалидом, калекой, но человек, если познал Христа, идет перед Христом, на примере Фанни Кросби. 사지 육신이 멀쩡해도 생각이 병들고 정신이 병들고 늘 낙심하고 힘들어하고 완전 장애인이죠. Но если даже он физически здоров, но постоянно у него мысли, значит, негативные, он постоянно, значит, думает о плохом, впадает в разочарование, то есть он духовно заболел, является духовным калекой. 여러분의 문제, 시험, 위기 다 넘어설 때 그때의 정인의 축복을 누릴 수 있는 것입니다. Когда вы можете превзойти вот эти проблемы, события, кризис, тогда вы можете по-настоящему получить благословение жизни свидетеля. 그래서 우리의 삶 속에 오늘과 내일 모든 닫힌 문이 열려지기 위해서는 그리스도 예수 그 이름으로 참된 기도의 비밀 속에 들어가야 된다. Нам необходимо войти в настоящую тайну молитвы ко Христу, чтобы увидеть, как открываются закрытые двери сегодня и также завтра. 유 목사님의 마인드를 보게 되면은 교회가 자폐아를 마음껏 수용하고 놀 수 있는 공간, 복지에 대해서도 굉장히 마음에 담으신 것을 우리가 확실히 볼 수 있죠. Через то, как передает слово пастор Ю, мы можем увидеть его сердце относительно людей, вот, которые болеют аутизмом, как церковь должна объять таких людей. 그래서 저와 여러분의 마지막 사역을 점검할 때에 나의 마지막 딴 것은 어딜까? Когда вы проверяете, что же является вашим последним делом, служением жизни, спросите, что является вашим краем земли. 절대 렘넌트입니다. И, конечно, абсолютный ответ – это ремнанты. 더군다나 TCK입니다. Но еще глубже – это TCK. 요즘은 더 딴 것은 장애인 렘넌트이겠죠. А если копнуть дальше, это, значит, ремнанты, имеющие инвалидность. 우리의 모든 후대들을 정말 전도자로 만드는데 우리가 생각을 많이 해야 된다. Но вот мы должны по-настоящему задуматься над этим, над нашими потомками. 세상에는 인재들이 정말 많거든요. В этом мире очень много одаренных людей. 그들 역시 복음 못 쓰면은 심각한 장애인이야. Но если даже вот эти люди, пускай имеют такой талант, но не имеют благой вести, они являются духовными калеками. 자, 우리에게 적용을 한번 해봅시다. 내가 신앙생활을 오래 했는데 그냥 늘 그대로라. 심각하지요. Примите это к себе. Вот вы
верите долгое время, но ваш духовный уровень остался на этом же уровне, значит, вы являетесь коллегами. Это ваша проблема. 10년 전의 내 모습이나 10년이 지난 내 모습이 똑같다라면은 내가 생각을 많이 해야 되잖아요. Если ваш облик такой же, как и 10 лет назад, значит, стоит задуматься. 그래서 그냥 도전하면 안 돼요. 하나님의 절대 계획을 찾아낸 가운데 맞다라면은 정말 도전하는 것이다. Но вызов делать нужно не просто так. Важно по-настоящему обнаружить абсолютный Божий план. И если вы по-настоящему получили тому подтверждение, тогда нужно делать вызов. 우리가 먼저 진짜 참된 은혜를 받아야 된다. Необходимо прежде нам получить настоящий ответ. 그래서 나는 가만히 있는데 내 주변에서 교회에서 영적으로 일깨우는 뭔가를 안내를 하면은 나를 회복시키는 중요한 시간표인 것 같다. 그렇게 받아들이시면 돼요. И если что-то в церкви, например, говорят или объявляют о чем-то, и ты понимаешь это, значит, ты видишь, что прежде мне нужно духовно восстановиться. 응답받는 사람의 특징이 그렇단 말입니다. Люди, которые постоянно обновляются, они вот имеют такое качество в себе. 7월 4일부터 특별 새벽기도가 진행됩니다. Как вы знаете, 7 июля начнется особая молитва на рассвете. 성전 건축 때문에 특별히 하는구나. 그렇게 가시면 안 된단 말입니다. И не надо просто воспринимать то, что, ну, это значит, будет постройка храма, и поэтому еще очередная программа. 지금까지 237 다민족 복음화 치유 서밋을 목표로 삼고 성전 건축을 하는 교회는 글쎄요, 없었을걸요. Но до этих пор, вот именно среди всех церквей, которые ведут постройку, была ли церковь, которая делала постройку храма с целью евангелизации 137 стран, исцеления и саммита? Я считаю, что, скорее всего, нет. 지구상 아주 구체화된 내용을 가지고 성전 건축을 하는 임마누엘 교회입니다. Церковь Иммануил, которая ведет постройку храма, но имеет очень детальное, конкретное содержание. 그런 의미를 가지고 집중 기도 속에 들어가는 것이고 Именно с такой целью очень важно входить в такую сосредоточенную молитву. 또 목사님 강단에서 성전 건축을 통해서 모든 것을 회복시키는 시간표로 삼아라. И как пастор, объявляя с кафедры, он говорит, что именно расписание постройки храма совпадает с расписанием восстановления всего в вашей жизни. 여러분 개인의 문제, 가정의 문제, 또 교회 안에 있는 갈등 있거든요. 그것을 이번 기회에 집중 기도하면서 응답받는 시간표로 삼아라. Я знаю, что существуют у вас тоже конфликты, может быть, личного характера, семейные, даже, может быть, касательно церкви. Но я желаю, чтобы в этот раз это стало для вас шансом получения ответа в глубокой молитве. 우리가 잘 알고 있는 에바다라는 이 단어가 여러분 삶 속에 성취되는 메시지가 되기를 바랍니다. И чтобы вот это благословение Иефафа, вот это слово по-настоящему исполнилось в вас. 저 여러분들이 결국은 기도 속에 들어가야만 말씀이 내 삶 속에 성취되는 것이다. Когда я вхожу в слово, тогда в моей жизни это слово начинает исполняться. 기도가 열려지는 에바다의 축복도 여러분에게 임하기를 바랍니다. И я желаю, чтобы также одновременно открылось благословение Иефафа, когда открывается уста молитвы, открывается молитва в вас. 여러분의 산업에도 빛의 경제가 열려지는 에바다 경제 축복도 임하기를 바랍니다. И пусть откроется благословение финансов света на вашем бизнесе, такое благословение Иефафа в бизнесе. 그래서 여러분 개인이 에바다의 증인 되기를 예수님의 이름으로 축원드립니다. И Господа Христа благословляю, чтобы вы стали свидетелем Иефафа.